Добрый день, меня зовут Львов Антон, я занимаюсь комьюнити барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области, под ключ. На данный момент мы закончили работу в доме в стиле хай-тек, в котором у нас трехсторонняя кассета Astor, значит, металлический короб и шахта под ключ, которая в отдельном видео снята. В предыдущем видео мы видели, что у нас здесь внутри под гипсокартоном, какие металлические конструкции, насколько мощный каркас. Сейчас, соответственно, мы все зашили, сделали нет-решетки, чтобы теплый воздух выходил наружу. И, соответственно, сделали тестовую обработку замечательными картонными дровами, чтобы лишний раз не перегревать топку, потому что ее хорошо нужно протапливать 2-3 раза по 2 часа уже в часовом интерьере. Соответственно, для тестовой сдачи этого вполне достаточно. Небольшая топка, но она все равно, как вы видите, очень приятно вписывается в интерьер. Нижний подиум, который впоследствии будет облицован гранитом, и верхушка, которая будет облицована либо керамогранитом, либо натуральным камнем, заказчик еще решает. Соответственно, вот такой вот замечательный каминчик на металлическом каркасе вы можете видеть.